Привет, друзья! Подписывайтесь на Telegram, ссылка в описании. Становитесь спонсором на YouTube, кнопка и ссылка под видео. Сложность майнинга биткоина выросла на 13,5% и побила предыдущий рекорд. Это самое сильное увеличение показателя с мая прошлого года. Сложность добычи криптовалюты повышается вслед за ростом вычислительных мощностей. 10 октября сложность майнинга выросла на 13,55%, что стало самым большим увеличением с мая прошлого года, когда сложность подскочила на 21,5%. Обычно показатель увеличивается или уменьшается в пределах 10% каждые 2 недели. Предыдущий рекорд был отмечен 14 сентября, когда сложность достигала 32,05 T Difficult Target. Сложность сети определяет необходимый объем вычислительных мощностей для нахождения нового блока в блокчейне биткоина. Этот параметр меняется каждые 2016 блоков или приблизительно раз в 2 недели. Это необходимо, чтобы поддерживать время нахождения блока около 10 минут. Согласно данным Bitcoin.com, сейчас сложность составляет 35,61 T при хешрейте сети в 259,52 экзахэша в секунду, что тоже стало высоким показателем. Такое увеличение цифр говорит о том, что количество майнеров увеличивается и конкуренция среди них растет. При этом, учитывая текущую цену битка, доходность майнинга приблизилась к нулевым отметкам. По сообщениям экспертов, при цене в $20 тысяч за биткоин, прибыльность майнинговых предприятий уже близка к уровню себестоимости, а в некоторых случаях уходит в отрицательные значения. На 14:40 10 октября биткоин торгуется около отметки в $19,3 тысячи, показывая суточное снижение на процент. Рыночная капитализация первой крипты составляет 371 миллиард, при суточном объеме торгов в 17 миллиардов, по данным CoinGecko. К слову, трейдер и основатель хедж-фонда Tudor Investment Пол Тьюдор Джонс в интервью CNBC заявил, что продолжает удерживать позицию в первой крипте. «У меня все еще есть небольшие вложения в биткоин», — отметил Джонс. По его мнению, первая и вторая по капитализации криптовалюты будут иметь ценность в какой-то момент из-за слишком большого количества денег. Трейдер предположил, что цена этих активов вырастет, передает ForkLog. Джонс также обратил внимание на денежно-кредитную политику Федеральной резервной системы США. До 2018 года она была довольно простой, однако спустя 2 года регулятор переборщил с количеством смягчений в рамках поддержки экономики, а затем резко изменил стратегию, пояснил он. Инфляция немного похожа на зубную пасту. Как только вы выдавите ее из тюбика, ее будет трудно вернуть обратно. ФРС яростно пытается смыть этот привкус изо рта. Если мы войдем в рецессию, это будет иметь действительно негативные последствия для целого ряда активов, заметил основатель Tudor Investment. В июне 21-го Джонс заявил, что направит 5% от капитала в биткоин из-за политики ФРС. Тогда он выразил мнение, что первая крипта способствует диверсификации инвестиционного портфеля благодаря встроенной математике. Ранее он оценил свои биткоин-активы в $100 миллионов. На тот момент это был эквивалент 1-2% от его состояния. Напомним, в октябре 22-го автор бестселлера «Богатый папа, бедный папа» и предприниматель Кийосаки призвал покупать биткоин на фоне растущей ставки ФРС. В августе экс-управляющий хедж-фондом Крамер & Co. и ведущий шоу Mad Money на канале CNBC Джим Крамер заявил, что из-за ужесточения монетарной политики произойдет вымывание спекулятивных инструментов вроде цифровых активов. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, ставьте лайк.